Прежде всего хотел бы поблагодарить всех пользователей, которые поздравили меня с днем рождения, особенно тех, кому я не смог ответить лично. Огромное спасибо за ваше внимание, было реально очень приятно. Также сегодня я хотел бы отметить в своем посте тех же зрадофилов, которые пытаются всеми сужениями своего тела выдувать различную зраду, которая происходит на территории города. Я считаю их труд, особенно в части того, когда надо показывать часть моста, эстакад, к которым не приступали к ремонту, но показывают, что это зрада. Вы молодцы, ваша умалишенная деятельность тоже не оставляется без внимания. Поэтому сегодня с любовью я дарю вам эти прекрасные цветы. Не переживайте, это не цветы с похорон, это свадьба. И на свадьбе принято дарить такие вот веночки. Свадьба рядом. Еще раз всем спасибо, с любовью из Анкары. Продолжаю выполнять поручения мэра. Данки чус. Котики Анкары прекрасные. Мызелю. Киська. Ты киська.